где скалы ветрам не помеха, помеха на кручах таких, на какие никто не проник, никто не проник. Жило-поживало веселое горное-горное эхо, оно отзывалось на крик, человеческий крик. Когда одиночество комом подкатит под горло издавленный стон еле слышно в обрыв упадет, в обрыв упадет. Крик это до помощи, эхо подхватит, подхватит, проворно усилит и бережно в руки своих донесет. Должно быть, не люди, напившись дурмана и зелья, чтоб не был услышан никем громкий топот и храп, пришли умертвить, обеззвучить живое, живое ущелье, и эхо связали, и в рот ему всунули кляп. Всю ночь продолжалась кровавая злая потеха, потеха, и эхо топтали, но звука никто не слыхал, никто не слыхал. К утру расстреляли притихшее горное, горное эхо, и брызнули слезы, как камни из раненых скал.